أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا Мухаммад وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ама бад, дорогие братья и сестры, и все те, кто нас смотрит, иншаллах, мы подошли уже к 8-му уроку, в котором мы, иншаллах, будем разбирать очередной аят, которым аргументирует или берут в аргументы та группа, которая дозволяет тавассуль, то есть запретный вид тавассуля, и ссылается на те или иные аяты. Иншаллах, мы сегодня более подробнее разберем, являются ли эти слова на самом деле доводом для этого, и являются ли эти муфассиры, кого приводят в книгах. Например, данная книга сегодня будет Мафахим Яджиб ан тусахих. В этой книге, как, например, приходит следующий аят: وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Аллах говорит в Коране: к ним явилось от Аллаха Писание, подтверждающее праведность того, что было у них. Прежде они молили о победе над неверующими. Когда же к ним явилось то, что они узнали, они отказались уверовать в него. Да пребудет проклятие Аллаха над неверующими. То есть мы сейчас читали Ибн Касира, то есть смысловой перевод. И, иншаллах, сегодня шейх Мухаммад, иншаллах, более подробно остановится на этом аяте и еще другом аяте, потом в дальнейшем, да, иншаллах, или сейчас же сразу мы их... Сейчас этот аят, иншаллах, да. Сегодня. Бисмилля, иншаллах, сегодня этот аят мы разберем более подробно, и чтобы было ясно, иншаллах, каждый, кто слушает, и каждый, мы знаем, что очень много тех, которые смотрят нас, считают нас, наверное, скорее всего, заблудшими в этом вопросе. Но истина, она когда становится для тебя истиной. То есть, когда истина проявляется, когда человек делает искренние намерения ради Аллаха выслушать ту или иную сторону, как сказал Умар ибн Хаттаб, ради Аллаху анху, пока человек не выслушает аргументы второй стороны, он не может быть справедливым человеком. Когда человек выслушивает вторую сторону, выслушивает первую сторону, тогда он для себя может какую-то справедливость узнать. Поэтому, иншаллах, пусть Аллах откроет сердца для понимания, иншаллах, того, что будет, о чем будет идти речь, иншаллах. Бисмилля, шейх Мухаммад. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулиллахи. Те, которые разрешают тавассуль, они опираются на ая وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Вот Мухаммад ибн Алави аль-Малики, Мафахим Яджиб ан тусахих, в этом книге упомянул этот ая, и после нее он упомянул тафсир имама Куртуби, что имам Куртуби говорит в своем тафсире. Он говорит: Каля Куртуби, имам Куртуби говорит: «Валамма джаахум», когда пришло к ним, имеется в виду Яхуд, Яхуд, китабун, имеется книга, Коран, мин индиллахи мусаддикун, имеется в виду от Аллаха, мусаддикун лима маахум, делая правдливым те книги, которые у них, Таврат и Инджил. Вакану мин кабли ястафтихун. Вот здесь и есть аргумент, который они говорят, это и есть, как они говорят, довод для тавассуля, который они разрешают. И в общем они опираются в хадис, который упомянул имам Куртуби в своем тафсире тоже, который передает от Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, можно сказать, это аthар. И это аthar в таком образе. Каля Ибн Аббас говорит: «Канат Яхуду Хайбар». Яхуд, иудеи Хайбара, они воевали против Гатафана, племя. И когда они начали войну, когда встретились, иудеи проиграли. И иудеи делали такой дуа:
«Инна нас'алука бихакки набийил умми, аллади ва'аттана ан тухриджаху лана фи ахири заман, ан тансурана алейхим». «Инна нас'алука бихакки набийил умми». О Аллах, мы просим у Тебя посредством пророка, который Ты дал обещание, что он придет в конце времени. Имеется в виду посредством последнего пророка, алейхиссалату вассалам, мы просим у Тебя. И после этого говорит: «Факану идальтакау дa'у бихада дуа фахузимул гатафан». То есть, когда они встречались в войне, битве, Гатафан и иудеи, они делали это дуа, и Гатафан, это племя, проигрывало от иудеев. Когда пришел пророк, алейхиссалату вассалам, иудеи стали кафирами и не приняли пророка, алейхиссалату вассалам, и после этого было ниспослана эта ая. Вот таком образе говорит Аль-Алави Аль-Малики в своей книге «Мафахим яджиб ан тусаххах». И он говорит, это говорит имаму Аль-Куртуби. Имаму Куртуби говорит так. Имаму Куртуби, если мы посмотрим тафсир имама Куртуби, имаму Куртуби такое говорит. Имам Куртуби в своей книге «Джамиуль Ахкамуль Кур'ан» говорит, в втором томе он говорит, этот хадис, этот ая он упоминает. После аята он упоминает хадис пророка, алейхиссалату вассалам, что пророк, алейхиссалату вассалам, истифтах делал бисааликиль мухаджирин, имеется в виду бедными мухаджирами, имеется в виду посредством ихним дуа, как здесь имам Куртуби сам говорит, ястансиру би дуаихим ва салатихим, то есть ихним дуа, это молитвами делали, это попросили у Аллаха, чтобы дал фатх. И в конце Кала Ибн Аббас, то, что Ибн Аббас, ради Аллаху анху, говорит, Мафахим яджиб ан тусаххах, как Алави Малики говорит, то же самое имам Куртуби здесь говорит. Вот. В этом тафсире он говорит так. Также это не только имам Куртуби говорит, это имам Нисабури в своей книге Аль-Васит тоже говорит, в первом томе. Имам Нисабури, Аби Хасан Али ибн Ахмад, который умер в 468 году, он тоже в своем тафсире это говорит, слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, он тоже передает. Также имам Суюти тоже передает в своем книге Дурруль Мансур тафсире. Также это Рухуль Маани, Алуси тоже передает слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, что в таком образе было. То есть, что племя Ягудов просило посредством пророка, алейхиссалату вассалям, который придет к ним, как бы придет в конец времени, то есть в ахир заман, то есть ближе к судному дню, да, получается, да. Ближе к концу дня. Но в то же время, когда он пришел, они его отвергли, да. Чем самым палили. То есть они подтверждают те слова, то есть на которые приводит муаллиф, что вот такой вот тафсир. Да, слова Ибн Аббаса. Да, слова Ибн Аббаса. Он говорит здесь слова Ибн Аббаса, как есть, передал. Сейчас другие муфассиры, например, как толковали эту ая. Например, имам Табари. Мы все знаем имам Табари, он является один из лучших муфассиров, и его тафсир одна из лучших, который умер в 310 году. Здесь он упоминает много версий, но ни одной версии не упоминает вот эта версия, которую упомянул имам Куртуби от Ибн Аббаса. От Ибн Аббаса он упоминает другие слова. От имама Катада упоминает, от Абу Алия упоминает, Аль-Барики от него упоминает, от Судья упоминает, от Атаи упоминает, от Муджахида упоминает, но в общем ихние слова, которые он передает от этих ученых, они говорили, что, то есть Яхуди говорили арабам, когда они делали им какое-то плохое, придет пророк,
и вместе этим пророком мы убьем вас всех. Вот это и есть истифтах, который они делали арабам. Вот это говорит имам Табари в своем тафсире. Это подтверждает имам Табари. То есть, получается, имам Табари, получается, если так сказать, что он не то, что противоречил тем тафсирам, которые мы говорили до этого. То есть, это противоречит словам Ибн Аббаса. Сейчас вот эти слова Ибн Аббаса, радиаллаху анху, как хадис мы будем разобрать, иншаллах. Мы пока на тафсир делаем, как это тафсир сделали. Вот эти ученые мы упомянули слова Ибн Аббаса, а вот эти слова Ибн Аббаса, радиаллаху анху, достоверные или недостоверные, сейчас мы будем разобрать. Вот эти муфассиры, например, имам Табари упоминал, от сколько муфассиров упоминал тафсир этому аяту, и он говорит, для этого ая тафсир, что арабам, иудеи говорили, что придет пророк, и вместе с ним мы воюем против вас, будем воевать против вас. Вот то, что они говорили. Также имам Абдуррахман ибн Мухаммад ибн Идрис Ар-Рази говорит, тафсир, «Вакан ястафтихуна аля ладина кафару», здесь он от Ибн Аббаса, радиаллаху анху, передает. И он говорит, «Ястадхируна якулуна нахну ну'ину Мухаммадан алейхим». То есть мы поможем Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, над вами, против вас. Вот в таком образе от Ибн Аббаса, радиаллаху анху, передает этот имам тоже. Также имам Самарканди в своей книге Бахруль Улуме, который умер в 375 году, он говорит, «Вакану мин кабли ястафтихуна аля ладина кафару», он говорит, «Мин кабли маджи Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, до пророка, алейхиссалату вассалам, они говорили мушрикам, потому что Бани Курайда и Надир, они нашли в своих книгах описание Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и они вышли с земель Шама в Медину, пришли туда ожидать, пока придет пророк, алейхиссалату вассалам. И они говорили, ваякулуна, и они говорили, эти иудеи говорили мушрикам, Аллахума Раббана, унсурна алейхим, би исми набийика ва би китабика, аллади танзилу алейхи, аллади вааттана. О Аллах, даруй нам победу над ними именем твоего пророка и твоим книгам, которые ты не спаслешь. То есть, после этого, чтобы Аллах дал им. После этого он говорит, «Вакану ярджуна ан якуна минхум». И они надеялись, чтобы это Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был один из них, имеется в виду из иудеев, «Фаянсуру аля адуихим». Чтобы они победили вместе с Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, над своими врагами. И здесь тоже другие слова, не так, как пишет имам Куртуби и другие муфассиры. Сейчас другой тафсир, это Ибн Аби Заманин, который умер в 399 году. Катада говорит, они, иудеи, говорили, Аллахума ити бихадан наби, аллади яктулул араб юдиллухум. Имам Катада говорит, иудеи говорили арабам, Аллаху они говорили, обращаясь это арабам, когда они им плохое делали, они говорили, о Аллах, отправь того пророка, который вместе с ним мы будем убивать арабов и унижать арабов. Вот в таком образе говорит Ибн Аби Заманин тоже. Также имам Маварди, который умер в 450 году, Ан-Нукат валь-Уюн, этом тафсире он говорит, это иудеи, Ибн Аббас, радиаллаху анху, говорит, поистине иудеи наср делали, то есть Аусам и Хазраджам говорили про пророка, алейхиссалату вассалам, до его неспосылания. И когда отправили к арабам пророка, алейхиссалату вассалам, они сделали куфр, то есть не поверили пророку, алейхиссалату вассалам. И после этого говорит, فَقَالَ لَهُ مُعَاذِ بْنِ جَبَلٍ وَبِشْرِ بْنِ بَرَاءِ بْنِ مَعْرُورٍ. Эти двое сподвижники, радиаллаху анхум, сказали иудеям, вы же рассказывали нам про пророка, алейхиссалату вассалам, почему вы сами не уверуете? И им другой иудей, Салам, сказал,
у него нету такие описания, которые мы знаем. То есть они до этого упоминали, потом они сказали, у него нету такие описания, под эти описания он не подходит. Да, под этим описанием он не подходит. Вот таком образе говорят другие ученые тоже, другие муфассиры тоже. Если мы посмотрим на другие слова ученых тоже, мы находим то же самое. Здесь тоже другие муфассиры тоже все то же самое говорят. То есть их немалая часть. Их немалая часть. Другие ученые, например, говорят, например, Кашфу аль-Баяни имам Ат-Талаби, который в 427 году, он говорит, Кану якулуна, иудеи говорили, Аллаху мансурна алейхим бин наби иль-маб'уд, фи ахир заман, аллади наджиду нахтаху васифатаху фи Таурат. О Аллах, даруй нам победу пророком, которую ты отправишь в конце времени, которую мы находим в своей книге его описании. وَكَانُوا يَقُولُونَ زَمَانًا لِأَعْدَائِهِمْ مِنَ الْمُشْرِكِينَ и говорили мушрикам, своим врагам, приходит время, которым придет посланник, и вместе с ним мы убьем вас, как Ада и Ирама. Здесь то же самое упоминает, они просто... Смысл один. Смысл один. То есть они говорили арабам, придет такой пророк, который в нашей книге описывает, и мы поверим этому пророку и будем убивать вас вместе с этим пророком. Вот это и есть смысл, говорят остальные муфассиры. Вот эти тафсиры, то же самое, почти 20 тафсиров там. Сейчас мы сказали, имам Куртуби упоминает слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, который упоминает мафахим яджиб ан тусаххихи. Сейчас мы сказали то же самое, что имам Суюти тоже упоминает это. Но имам Суюти вместе этим упоминает и другие слова ученых, которые мы сейчас упомянули, эти муфассиры, также от других ученых. И когда упомянул слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, который упомянул имам Куртуби и другие муфассиры, и которые аргументируются Мухаммад аль-Алави Малики, имам Суюти говорит, وَأَخْرَجَ الْحَاكِمُ وَالْبَيْهَقِيُّ فِي الدَّلَائِلِ بِسَنَدٍ ضَعِيفٍ. Слабые цепочки. То есть это слабая цепочка, говорит имам Суюти. И имаму Суюти в тафсире своем или где-то он не говорит слабая цепочка, если есть на чем опираться и сказать, что она не слабая. То есть имам Суюти был известен тем, что он максимально даже слабые хадисы, если можно было их подкреплять на уровень хасана, хорошего хасана хадиса, он обязательно это делал. То есть имам вот Суюти был этим. И если мы скажем, что раз имам Суюти даже не смог поднять этот хадис на уровень хасана, то он как бы железно у нас идет как даиф. Да, как даиф. Сейчас он говорит, что этот хадис упомянул имам Хаким Мустадраки. Сейчас мы на Мустадрак посмотрим. Имам Хаким Мустадраки говорит, 4 том, под хадисом 3083, он упомянул этот хадис, и в конце он говорит, «Аддати дларура иля ихраджихи фи тафсири». То есть, необходимость пришло, чтобы указать этот хадис в тафсирах, книгах тафсирах. «Вахуа гарибу мин хадисуху», но этот хадис гариб. То есть, имам Хаким тоже не признает этот хадис как достоверный, но говорит, необходимость было у муфассиров упомянуть этот хадис в тафсире и упомянули. Вот таком образе говорит имам Хаким, Мустадраки. Но кто-то скажет, что он в Мустадраке достоверные хадисы пишет. Но в этом цепочке, смотри, أخبرنا شيخ أبو بكر بن إسحاق أخبرنا محمد بن أيوب حدثنا يوسف بن موسى حدثنا عبد الملك ابن هارون ابن عنترة عن أبيه عن جده عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. Сейчас мы хотим здесь опираться на Абдул Малик ибн Харун ибн Антара عن أبيه عن جده. Вот здесь. Сейчас мы в прошлом уроке, когда разбирали хадис про тавассуль Адама, мы сказали, что ученые говорили, что Мустадрак, когда он писал, в конце своей жизни написал. И как пришло от Ибн Хаджара и от Сахавия. Мог быть заваль акл. Заваль акл, да. А Мадхаль иля Сахих, что он говорит про этого Абдул Малик? Мы сказали, Мадхаль иля Сахих, он написал
до этого. И он сказал, что он там опишет слабых людей. Как он и в Мустадраке в цепочке упомянул человека, который впоследствии мы нашли, что он сам же за него говорил, что от него никакой хадис не принимается. Но он сам же потом в Мустадраке упомянул, то есть имам Хаким упомянул этого человека как достоверного получается. Да. И поэтому ученые дали ему люль, потому что в этом книге он упомянул это все. Сейчас про этого Абдул Малика что говорит имам Хаким? Имам Хаким говорит, вот, 129 человек, Абдул Малик ибн Харун, Ибн Антара, даже Ибн Антара, Аш-Шайбани, Рава ан Абихи, там же ан Абихи есть. Вот, Рава ан Абихи, там Рава ан Абихи есть? Есть. Ван Джаддихи тоже. Да. Он говорит, Ибн Антар Аш-Шайбани, Рава ан Абихи ахадитун маудуа. Он упомянул ложные хадисы от своего отца. Вот в таком образе говорит имам Хаким. То есть, здесь я подчеркнул, это упоминается, сам имам Хаким упоминает, и сам же имам Хаким упоминает этого же человека в списках недостоверных людей. То есть людей, которые не заслуживают доверия. То есть хадисы от них. Даже например, насчет этого Абдул Малика, имам Ахмад говорит, что он даиф. Имам Бухари говорит, что он мункаруль хадис. Даже Ибн Маин говорит, что он каздаб. Даже Абу Хатим говорит, матрук захибуль хадис. Имам Насаи говорит, его хадис матрук. Ибн Хиббан говорит, он из тех людей, которые придумывают хадисы, не разрешается писать его хадисы, кроме как для удивления. Аджаиб аль-уджаб. Да. Там даже некоторые ученые сказали про него, по-моему, это был Ас-Саади, не это Саади, саудовский ученый, это был мухаддис, который был в 3 веке, он говорил, каддабун даджаль. Субханаллах. Поэтому от этого человека хадис бывает слабым. То есть, чтобы вы понимали, может, это у нас бывает так, мы долго научно разговариваем, и люди практически может не понимают нас, о чем идет речь. Как бы чуть такой ремарку сделаю, заново повторюсь. То есть, мы сейчас упомянули аят с этой книги, упомянули аят, в котором приводится история про народ Израиля, которые обратились к Аллаху посредством посланника Аллаха, то есть Мухаммада, со словами, что мы просим тебя посредством того, кого ты отправишь в последнее время, то есть имея в виду Мухаммада. И здесь приводится как бы эта история и тафсир аль-Куртуби, да, получается? Да. Тафсир аль-Куртуби. И да, действительно, в тафсир аль-Куртуби тафсир аль-Куртуби эта история упоминается. Да, от Ибн Аббаса. И в дальнейшем мы начали полный обзор тех муфассиров, других и тех ученых, и нашли, что в этом даже в передаче, в цепочке передачи этого хадиса есть человек, о котором сейчас идет речь, о котором Бухари сказал, что этот человек, от него ничего не принимается, и имам Ас-Суюти, и другие, которые вообще сказали, некоторые сказали, что он подобен Даджалу. То есть вот такого человека находится в цепочке этого хадиса. Естественно, этот хадис никак не может подняться ни на уровень хасана, ни на уровень ничего, кроме как этот хадис, отвергаемый хадис. Но почему-то этот хадис упомянули в данной книге как довод на то, что мы сейчас и разбираем. Сейчас имам Ад-Дахаби насчет этого говорит в своем у него есть Зайль на Мустадрак, есть Тархис. Он здесь говорит, хадис Ибн Аббас ради Аллаху анху упомянул здесь. Там же упомянул имам Хаким, что из-за необходимости упомянули муфассиры. Адда дарура иля ихраджихи.
имам Захаби говорит, культу ла дарурата фи далика, нету необходимости для этого. Потому что тот человек, который является Абдул-Малик ибн Харун, мазкурун фи иснади, который упомянули цепочки этого хадиса, матрукуль хадис, его хадис оставили ученые. Поэтому не бывает необходимость упоминать хадис того человека, которого ученые оставили. Сейчас вот эта вещь мы должны знать, вот Ибн Аббас ради Аллаху анху же, то, что передает от Ибн Аббаса ради Аллаху анху, то, что упомянул имам Куртуби, то, что упомянул имам Хаким, мы узнали, что это является слабым. Так. Потому что там есть Абдул-Малик. И насчет него все ученые, имам Ахмад, имам Бухари, Ибн Маин, Ас-Саади, Дара Кутни и другие, все ученые говорят, что он слабый. Как Ибн Хиббан даже говорит, нельзя упомянуть от него хадис, кроме как для удивлений. И имам Захаби тоже не принимает этот хадис. И даже имам Сюйти говорит, что иснад этого хадиса слабый. И другие хадисы или атари или тафсиры есть более достоверные на это. От этого. Сейчас там то, что Ибн Таймия рахимахуллах что говорит насчет этого. Мы же сказали, мы обратную сторону тоже будем упомянуть. Здесь Ибн Таймия рахимахуллах говорит: Аль-истинсар хуа талабуль фатва нас, фаталабуль фатва нас бихи хуа ан юб'атха фаюкатилунаху ма'аху. То, что говорили большинство ученых. То есть, чтобы не спасал пророка, алейхиссалату вассалам, чтобы сражаться с ним против арабов. Да. И после этого говорит он. То есть, чтобы понимали, шейх аль-Ислам Таймия тоже придерживается того мнения, как и большинство тех муфассиров, которые сказали, что они не просили посредством Мухаммада, они просили у Аллаха, чтобы Аллах отправил к ним этого пророка, чтобы с ним вместе сражаться против арабов. И после этого он упоминает то, что Ибн Аббас ради Аллаху анху достоверном цепочке дал тафсир этому аяту. Он говорит, то, что имам Табари упомянул в своем тафсире тоже, он говорит: «Нахну ну'ину Мухаммадан алейхим». Мы поможем Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям над арабами. Также слова имама Катада и другие. И в конце он говорит, вот этот хадис, который от Ибн Аббаса, который передает, который имам Куртуби упоминает, он говорит: «Хада хадис раваху Хаким фи мустадрикихи, وقال أدى الضرورة إلى إخراجه وهذا مما أنكره عليه العلماء». Это то, что ученые инкар делали ему. فإن عبد الملك بن هارون من أضعف الناس, самые слабые люди. Из самых слабых людей. Да, из самых слабых людей является Абдул-Малик. وهو عند أهل العلم بالرجال المتروك بل كذاب. Он является из тех, которые оставили. И даже лжец. И даже лжец. Но то, что упомянул, это Ибн Таймия рахимахуллах, насчет него упомянул здесь, вот, например, Ибн Таймия. Вот здесь я упоминал. Культу Абдул-Малик ибн Харун мин Амтара мин ма'руфина биль-кадиб. Яхья ибн Ма'ин каддаб говорит ему. Ас-Саади даджаль каддаб говорит. Ас-Саади это ахвалу риджаль, он говорит. Ас-Саади huwa хафид Абу Исхак Ибрахим ибн Якуб ибн Исхак Ас-Саади Джаузаджани, который умер в 259 году. Вот такой вопрос может у слушателя возникнуть. А почему тогда имам Аль-Куртуби привел это в своем тафсире? Разве он не знал про положение этого человека, о котором мы сейчас говорим? Разве он не знал его халю? Можем ли мы сказать, что, как до этого мы читали, что это из-за даруры он ее привел? Нет, там есть такой атар от имама Ахмада рахимахуллах. Если мы просим, какие знания, у которых нету основы, имам Ахмад упоминает из этих знаний тафсир. Он говорит, тафсир это то знание, которое нету основы. Имеется в виду, тафсиры, большинство тафсиров бывает исраилияти очень много. Там бывает атари очень слабые. Поэтому опираться на эти слабые тафсиры людям не разрешается. И мы знаем, вот это тафсир имама Куртуби, это тафсир ар-Ра'i. А тафсир имама Табари, это тафсир
ма'сур. А тафсир ма'сур имеется в виду, который пришло от сподвижников, от табиинов, который от них пришло. Имам Куртуби от мнения тоже опирается на нее. Поэтому, если посмотреть на риджаль, каком образе мы должны брать, мы берем от имама Табари. Имам Куртуби упомянул это, на это же ответ дал имам Хаким. Он говорит, некоторые муфассиры упомянули этот хадис лил-зарура. Мы то, что имам Хаким говорит, то и будем говорить. Если даже имам Захаби говорит, и другие, что нету то есть тут нету такого, как бы, чтобы сломя голову из-за того, что мы не придерживаемся этих взглядов, чтобы мы там очернили или что-то. Мы приводим именно тех муфассиров, которые общеизвестны, не для того, чтобы стоять позади них, нет, для того, чтобы было ясно, что здесь нету никакой игры, здесь это религия Аллаха Субхану ва Тааля, и здесь на кону стоит твой ахира. Поэтому надо хорошенько задуматься, когда тебе приводят, и тем более люди, которые чуть-чуть более-менее разбираются в илм-хадис, они не имеют права принимать данные хадисы. Не имеют просто права. Понятно, когда простолюдин даже не знает, что такое илм-хадис, не то, что илм-хадис, что такое илму не знает, а когда человек, который учится где-то в каких-то вузах, обучается и знает, что такое, какие бывают хадисы, какие принимаются илму риджаль, какие люди принимаются, когда это все до него доходит, я думаю, когда человек, оставляя это, следует тому, что настолько слабое, что люди говорят, что в этой цепочке есть сам, как говорят, даджал, называю его даджал, то у этих людей болезнь, этот человек не может говорить, что он искренне ищет истину, Аллаха нет. Это человек, который больным сердцем, потому что здоровое сердце, оно всегда к истине тянется. И то, что вот сейчас, то, что Ибн Тайми рахимахуллах, сейчас то, что упоминал, любой человек может искать и сказать, что это неправда. Ибн Тайми рахимахуллах говорит, «Вакану мин каблю ястафтихуна алладина кафару». Поистине этот ая не спасилась по мнению большинства ученых, но здесь он говорит биттифаки ахлю тафсир, то есть единогласно. Васир. Также в сиратах можете посмотреть, также тафсирах можете посмотреть сабабу нузуль этого. Она не спасилась фил яхуд, которые были в Медине. Кабану Кайнука ва Курайда ва Надир. И эти тем, которые хальф делали Авсум и Хазраджум. И он говорит, факайфа юкалу, и как говорится, что это не спасивалось Яхудам Хайбаре и Гатафане. Поистине этот лжец, джахиль, который не знает, как должен врать. Он даже неправильно соврал. Да, вот именно. И здесь смотри, если мы посмотрим на этот хадис, он здесь говорит, канал Яхуду Хайбар, тукатилу Гатафан. А Ибн Тайми рахимахуллах говорит, вот этот ая была неспослана Бану Кайнукау, Курайду и Надиру, которые были в Медине. А Хайбаре и Гатафане, что они воевали и тому подобное, пусть покажут в тафсирах, пусть покажут сиратах, что они воевали друг с другом. Или пусть покажут хотя бы одну историю, тех книг, которые опираются на нее, что эти арабы и иудеи воевали против друг друга, и они делали дуа, и выиграли арабы от этих арабов. Пусть покажут это. И после этого, сейчас он говорит не одном сира. Давай сейчас посмотрим сира Ибн Хишам. Что говорит Ибн Хишам насчет этого истории, в каком образе оно было. Ибн Хишам говорит, 238 странице, первой части он говорит. Калу лана, то есть иудеи говорили, иннаху такараба заману наби, юб'ату ан, нактулукум ма'аху катля адин ва Ирам. То есть приблизилось время, когда отправят пророка, алейхиссалату вассалама, и мы вместе с ним убьем вас, как Ада и Ирам. Вот то, что Сирата говорит. И это то, что Ибн Тайми рахимахуллах упомянул там, что Сирата, то, что он упомянул, что Хайбар и Гатафан, такого не было. И здесь наоборот. И тот дуа не упомянут там. И вот Далаилу Нубуа Абу Наим. От Ибн Аббас радиаллаху анху.
анна яхуда кану яфтатихуна аля аусу валь хазрадж. То есть, ифтитах они делали Аусом и Хазраджам. Би Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям, да его ниспосылание. Но когда отправили пророка, алейхиссалату вассалам, от арабов, они не приняли его. Ваджахаду макану якулуна фихи, и они противоречили тому, что говорили насчет пророка, алейхиссалату вассалам. И им сказал Муад ибн Джабаль, и Бишр ибн Бара ибн Ма'рур, и Дауд ибн Салама: о Яхуд, бойтесь Аллаха и принимайте ислам. Поистине вы говорили нам, когда мы были в ширке, про Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и вы говорили, что не спаслет пророка, алейхиссалату вассалям, и вы описывали нам этим описанием его. Факала, и после как это сказал вот эти 30 подвижники, ради Аллаху анхум, факала, и иудей ответил им, Салам ибн Мишкам, вот это иудей ответил: ма хуа биллади кунна надкуру лакум, это не тот, который мы описали вам. Ма джа'ана бишаим нарифу, то, что мы знаем, оно не пришло. И поэтому было ниспослана ая: фаламма джа'ахум китабу мин индилля мусаддику лима ма'ахум, ва кану мин каблу ястафтихуна аля алладина кафару. То есть, ястафтихуна аля аус ва хазрадж, нету там аля гатафан. Поэтому аус ва хазрадж. Также далаили нубуа имам Байхаки что упоминает? Получается, не иснад там не сахих, ни хадис не сахих получается. Да, ни хадис не сахих, ни иснад не сахих. Поэтому, как Ибн Тамия рахимахуллах говорит, лжец, который не знает, как лгать. Да. И то, что имам Байхаки упоминает. Ан Ибн Исхак قال: وكانت الأحبار والرهبان من أهل الكتابين هم أعلم برسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بعثته. То есть, про пророка, алейхиссалату знали до того, пока пророк не был ниспослан. Лучше всех они знали. Имеется в виду иудеи и христиане. Они. فَيَسْتَفْتِحُونَ بِهِ عَلَى الْأَهْلُ الْأَوْثَانِ مِنْ أَهْلِ شِرْكِ. И они говорили про пророка, алейхиссалату вассалам, этим ахлю ширку. Имеется в виду арабам. وَيُخْبِرُونَهُمْ أَنَّ نَبِيًّا يُبْعَثُ بِدِينِ إِبْرَاهِيمَ алейхиссалам اسمه أحمد. И они рассказали, что придет такой пророк, алейхиссалату вассалам. يَجِدُونَهُ كَذَلِكَ فِي كُتُبِهِمْ. И они находят в своем книге его описание в таком образе. وَعَهْدُ أَنْبِيَائِهِمْ. И это ахд, который ихние пророки оставили, иудейские. И поэтому يقول الله تعالى, Аллах говорит: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل إلى قال أولئك المفلحون. وقال, дальше это аят, и ая куллуха, вакаля, и сказал Мухаммад Расулуллах полностью, потом говорит: вакану мин каблу ястафтихуна алладина кафару. Также другой асар, который пришел Асим ибн Умар ибн Катада, قال حدثنا الشيخ وكنا إذا بلغنا منه ما يكرهون. То есть, когда мы получали то, что мы не любим от араби, قالوا, мы говорили, араби: инна набиян маб'утан ал'ан. Не спаслет пророк, алейхиссалату вассалам. Кад адалля заману, пришло его время. Наттабиуху, мы последуем его. Фанахтулукум катла адин ва ирам. И вас убьем, как Ад и Ирам. Это тот же самый тафсир, который мы упоминали. Да, но здесь еще другой. Может кто-то скажет, что скрываем или тому подобное. Далаили нубуа имам Байхаки упоминает этот же асар ибн Аббаса, ради Аллаху анху, тоже. Но его упоминает просто. Просто его он упоминает. А остальные все асари, они подтверждают другой. Поэтому вот эти все асари являются, большинство они достоверные, и те, которые недостоверные, их делают достоверными. То есть... эти слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, противоречат этим словам, и эти слова противоречат другим тафсирам достоверным, которые пришли от Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, как это упоминает имам Табари в своем тафсире. То есть, шейх, получается так, что для слушателей тоже, чтобы было более понятно, не всегда те муфассиры, которые упоминают те или иные хадисы в своих книгах, хоть они являются, к примеру, будут недостоверными, не всегда это считается, что они этого мнения придерживаются. Да. Просто как в данный момент упомянули его, как есть такое тоже. То есть упомянули сначала то, на чем они сами находятся, и упоминают, что есть такое мнение тоже. Однако с этим мнением считается или нет, мы подробно разобрались
Альхамдулилля. И еще такое. Мы скажем такое. В первую очередь, мы там видим, в тафсирах есть разногласия. Некоторые тафсирах упомянули слова Ибн Аббаса, а большинство тафсиров не упомянули ее, упомянули другие слова, которые они говорили, что придет пророк, алейхиссалату вассалям, и вместе с ним мы вас убьем. То есть здесь есть разногласия. Но разногласиями ее называть тоже невозможно, потому что эти слова достоверные, а слова Ибн Аббаса слабые. Это во-первых. Во-вторых, вот от таких вещей хукм берется или не берется? Сильный вопрос. От таких вещей хукм не берется. Чтобы брать хукму, тама, она же не должна противоречить другому. А она противоречит. И она противоречит сильному передатчику и сильному достоверному источнику противоречит слабый. Вот таком образом слабый вообще не имеет вес. А если допустим, что она будет слабой, допустим, что она будет сильная, например, как довод можно упоминать, можем так оставить, например, что она дошла до уровня хасана. Но это же не наш шариат, а их шариат это будет. Да. Там тоже идет другой разговор. То есть иудейский шариат бывает нашим шариатом или не бывает? Да, кто-то скажет, но там же их шариат бывает нашим шариатом, если упомянуто в Коране. Да, бывает. Но если не противоречит нашему. Поэтому на все это мы должны посмотреть. И коротко, тот тафсир, который дает некоторые муфассиры для этого аята, опираясь на слова Ибн Аббаса, ради Аллаху анху, что это было тавассуль, это является слабое. И это, как имам Суюти говорит, и другие говорят, что эта цепочка является слабым. И тот, который там является Абдул Малик, Ибн Антара, этот является каддабом, даджалом, и его хадис не упоминают, кроме как для удивления, как говорит Ибн Хиббан, рахимахуллах, и поэтому мы не можем опираться, вот такие слабые хадисы и строить нашу религию слабых хадисах, даже не хадисах, словах, мнениях от одного сподвижника, ради Аллаху анху. Когда мы находим другие достоверные слова от самого же этого сподвижника, ради Аллаху анху, которые противоречат этому. И если кто-либо хочет подтвердить, пусть он покажет война, которая была против Иудею Хайбара и Гатафаном. Это раз. И пусть еще покажет, какие муфассиры сказали, что этот ая не спасалась этим иудеям, которые были Хайбар. А мы показали, что эти аяты были неспосланы иудеям, которые были в Медине, и то, что они говорили арабам. Мы это упомянули, и вот в этих книгах это написано, можете посмотреть на эти книги. И поэтому вот эти доводы, которые он упоминает здесь, это не является доводом. И то же самое, то, что он упоминает здесь, Масуат Юсуфия, тоже не является доводом. Знаете, шейх, еще такой момент бывает, что, вот, к примеру, от того же имама Хакима, к примеру, в прошлых версиях они берут, к примеру, имама Хакима в доводы. А где имам Хаким, к примеру, где имам Хаким говорит обратное в других аятах, они имама Хакима даже не упоминают. Мы можем сказать, да, мы тоже, в принципе, где смотрим, а может он там ошибся, а может он там не ошибся, то есть тот или иной имам, да, имамы не застрахованы от ошибок. Однако, здесь мы видим, когда даже имам Хаким, к примеру, он когда с большинством, к примеру, идет, и ты еще вчера упоминал имама Хакима как довод, сегодня, когда он большинство идет, но он идет против того, что ты пишешь, конечно, ты его не будешь упоминать. Это удивительная вещь. Иншаллах, наверное, как бы так уже ученик Рамазана Мустафа Буги